Попытка Минска-3 уже сейчас да, расценивается в основном людьми негативно. И мне даже говорили о том, что Леонид Данилович заявляет, что выйдет из переговорного процесса. Uh -huh. что он не хочет в этом принимать участие. И вот ситуация, да, то есть как, а как, под кого менять в конституцию? Под людей, которые вот самого же луганчанина похищают, там пытают, избивают и так далее. Но это глупо. Я не знаю ни одной страны цивилизованной, которая будет менять свою конституцию по требованиям таких людей. Мене звати Христина Бондаренко. Вже раді вітати Дениса Казанського блогера і Сергія Гармаша. Він є головним редактором ведення Остров. І от ми так і з Сергієм Мельничком, він сьогодні випусковий редактор, назвали сьогоднішню тему як Східноукраїнська КНДР. Поговоримо про те, що нині відбувається на Донбасі. Чому, чому поговоримо сьогодні? Чому ця, ця тема для нас є нині актуальною ввечері? Тому що 3 березня, це завтра, саме в Парижі, глави МЗС у нормандському форматі мають власне, обговорювати. Питання перемир'я також мають обговорюватися питання, передбачені мінськими угодами, конституційна реформа, децентралізація. Ну і звичайно, поговорять про вибори на окупованому Донбасі. Я одразу покажу цитату Франка Вальтера Штайнмаера, яка датована теж здається цим тижням. Він є міністром закордонних справ Німеччини. Отже, він каже, що ми постараємося досягти якогось прогресу, особливо в питанні ситуації з безпекою, обговорити нове виборче право для східної України для Донбасу, що є основні. Мовою основною умовою для проведення виборів, які мають відбутися увага в першій половині цього року. Отже, колеги, ви вірите ну в те, що нав'язують ці вибори, такі чи, чи будуть вони в першій половині цього року? Тобто, це фактично коли говорили раніше про дату кінця квітня, якщо я не поговорити, так 20 квітня. Так. Ну очевидно, що штурмаєр ніби не владіє ситуацією, нім, неадекватно ні адекватно його сприймають вибори, невозможні там. Поскольку нет украинского законодательства под эти выборы, и очень сомнительно, что такое украинское законодательство может быть принято, да? поскольку у боевиков в России свои интересы, свои позиции, Украины свои интересы, свои позиции, найти какую-то точку примирения. Ну, в нынешнем, по мере, парламенте, в нынешней ситуации, мне кажется, просто невозможно. Поэтому это очередная попытка затягивания времени ну, из моих контактов, скажем, к людям, которые контактируют с членами вот этой консультационной группы. Mm -hmm. Украина это понимает, и наша группа в Минске это понимает. Поэтому вот, скажем так... Попытка Минска-3 уже сейчас да, расценивается в основном людьми негативно. И мне даже говорили о том, что Леонид Данилович заявляет, что выйдет из переговорного процесса. Uh -huh. Що він не хоче в цьому приймати участь? Але на вашу думку, все ж таки, на що будуть тиснуті на, завт, на завтрашні зустрічі? Тому що знову ж таки є різні дані, і можна про це про що е, на питаннях конституції вже не зосереджується. Тобто, ви бачите, що це питання ну, зняли з порядку денного. Е, і нібито західні партнери в цьому, теж, в цьому теж погоджуються. Все ж таки, що буде основним питанням завтра? Перемир'я, як це називають, і що вкладається взагалі в цю тему перемир'я? Ну, если мне отвечать то. Ну, давайте Давайте я Денисе. уже начал, Денисе. просто ну, выскажу. Давайте, Денис да. да. Что все-таки ну, перемирие заинтересованы обоюдно две стороны, поэтому это наиболее, скажем так, досягаемый результат. Скорее всего, об этом и будут говорить. О выборах могут говорить, но досягаемого результата тем более в первой половине этого года, скажем так, трудно, трудно представить. Поэтому... Вероятно, да. пере... об так. А чому от заговорили все ж таки тему змін до Конституції? Тому що для Петра Олексійовича ця тема нині є болючою, тому що він боїться масових будь-яких протестів, він пам'ятає 31 серпня. Чим це може і для нього в тому числі закінчитися? На вашу думку, це було якимось компромісом? И в обмен на что забыли про эту тему? В том числе, как я уже говорила, в что... Я думаю, что это было просто, скажем так, уступкой здравому смыслу, потому что mm -hmm. все мы понимаем, что менять конституцию по требованиям бандитов и откровенных, ну, я не знаю даже, как это назвать, просто каких-то криминальных элементов, ну это глупо. Ни одна страна в мире не будет этого делать, потому что... Мы все понимаем, что то, что происходит в Донецке и Луганске, не, не, имеет никакого отношения к каким-то конституционным правам и к правам человека вообще. То есть это не имеет отношения к борьбе за русский язык, это не имеет отношения к борьбе с каким-то фашизмом. Есть масса примеров, их можно перечислять, я думаю, программы не хватит, о том, как там похищаются местные люди, которые там не являются никакими бандеровцами, там, украинцами, просто русскоговорящие жители Донецка, Луганска, у которых отжимают бизнес отбирают имущество, которых там пытают, просто унижают или убивают, вообще непонятно за что. Да? То есть, как бы никаких рациональных объяснений этому нет. Там буквально сегодня была вот новая информация про то, что владелец там, музея Пеле в Луганске, я помню, там еще до войны, там это была такая диковинка, то есть об этом все писали. Вот в Луганске есть даже памятник Пеле, об этом мало кто знает, который этот энтузиаст, человек его добивался. И вот оказывается, что даже он не устроил этих там террористов ЛНР, то есть они его забрали, били там и так далее. И да, худобен. Uh -huh. И вот ситуация, да, то есть как, а как, под кого менять конституцию? Под людей, которые вот самого же луганчанина похищают, там пытают, избивают и так далее. Но ну, это глупо. Я не знаю ни одной страны цивилизованной, которая будет менять свою конституцию по требованиям таких людей. Поэтому, естественно, но ну, я думаю, что другого и не могло быть исхода. Естественно, понятно, почему в Европе отказались от этого замысла. Мы как раз переходим до того, что происходит на этих территориях. Я декілька видео останніх дотованных людей Бути місяцем, просто покажемо їх фоном, відео з Донецька. Здається, цікаво, яка боротьба літ там нині відбувається, тому що е, читали про нібито інтерв'ю Олександра Челенка. Так це колишній журналіст, який був в Києві. газета сьогодні він перейшов на той бік, і от була інформація, що він нібито. Нібито що він взяв інтерв'ю у а, очільника так званої Донецької а, Обленерго, так чи якщо так можна говорити, і він там розповідав про те, як домовляються із Курченком про газ в Росії, і що от росіяни їх там мовою так кидають. Так потім це інтерв'ю було знищено, але така інформація існує. Тобто, а, чи можна говорити про те, що всередині теж є боротьба а, ЛН, так званої ЛНР ДНР, і представники їх політичної, якщо можна так говорити, еліти, а, із. из российскими ставленниками, которые оттуда свою элиту поставляют. Ну там идет грязня внутри, так. действительно, этих всех ну, псевдореспублик, и в это понятно, например, там есть много разных центров притяжения в том же Донецке. Сейчас идет активное противостояние между Ходаковским и Захарченко, то есть Ходаковский там яростно, значит, начал писать в своем блоге какие-то там критику ДНР, критику захарченко, что идет узурпация власти. То есть, по сути, он жалуется на он э, жалуется на людей, которым он сам вложил в руки это оружие, которым он сам, в принципе, э, показал, что нет больше закона, нет демократии, нет свободы, ничего. То есть, у кого оружие, тот сильнее. Теперь он на это жалуется потому что у него там хотят отжать эту Ясиновату, а через Ясиновату просто идут на Украину грузы, и вот этот уголь, металлолом, и причем Ходоковский сам откровенно не стесняется и пишет, что да, они взимают плату за проезд с этих поездов, Потому что ему надо чем-то кормить свой батальон. Он даже выложил э, смету, что батальон Восток там 200 миллионов рублей ушло на его содержание, то есть ну, это около там 80 миллионов гривен, грубо говоря, там или там 75 и ну вот ситуация, да, то есть какие, о каких суммах идет речь, это десятки миллионов. І в принципі, от кромі того, кримінали, бандітізм, і ділежа просто тих ринків. Там нічого по суті не при це було і тобто це два роки вже триває. Якісь зміни в цьому є. Ну, в в ну, ну, можливо, там россиян ну, больше втручаются, россияне... В руках все больше да. рычагов. И тот же я понял, тот же Ходаковский говорит, да, что люди страдали из-за отсутствия газа зимой, потому что Захарченко, Скурченко да, делили Скурченко, Да. Скурченко, да. да. якого кажут, что он не украинским олигархом, так называют. Да, ну, он там. в Москве находится, насколько я знаю. Да. Поэтому здесь, конечно, самостоятельно Захарченко или Курченко вряд ли решают какие-то вопросы. За каждым из них стоят люди в москве которые как бы которых они представляют и которым наверное они делают какие-то отчисления потому что ну, москва уже легко показала как она убирает ненужных их людей достаточно быстро и эффективно поэтому естественно борьба ведется прежде всего денис правильно сказал за экономические рычаги то есть за деньги борьба ведется и между элитами днр и лнр Потому что когда в ЛНР министра угольной промышленности, так называемого, посадили за то, что он торговал с Украиной углем, в Донецке тот же Захарсин говорил, что мы каждый день продаем 15 тысяч угля, тонн, Украине, и как бы никто никого за это не посадил. Mm -hmm. Поэтому борьба ведется, вот насколько борьба ведется, скажем, местными, с олигархами и российскими, но я в это не верю, поскольку я все-таки считаю, что, ну скажем, принимать решения полномочия имеют в Донецке ну, только на оперативном каком каком-то уровне. Уровне все стратегические решения принимаются в Москве, в России. Если там и ведется какая-то борьба, то это все-таки борьба между двумя крышами, которые сидят в Москве. Но они осуществляют эту борьбу вот руками местных, там ну, Захарченко, допустим, и Ходаковского. Так этого никто не скрывает. Да, вот если вы читаете этих ребят, сами об этом пишут. То есть, например. Тот же там Жучковский, есть, да, там российский волонтер, который часто пишет о событиях в Донбассе. Тот же Губарев. Они откровенно пишут, что там вот, Ходоковский воровал газ, он там, сделал резку в трубе. Там и вот он воровал газ и отлистывал свои крыши. Это четко пишут с той стороны. То есть, это не какой-то украинский фейк, там, это не мы выдумываем. Это то, что приходит оттуда. Я не думаю, что им есть какой-то смысл наводить напраслину друг на друга, или там сгущать краски, очернять эти все э, так называемые республики поэтому они просто вот в этих междуусобных схватках они очень часто выдают какую-то информацию, которая может быть полезна нам. Но то, что там идет просто дележ награбленного, то, что тот же Ходоковский режет на металл, все, что у него там оказывается в поле зрения, это цистерны, на станции синоваты, там железнодорожные составы, это они полностью разрезали, уничтожили, вывезли там тот же логистический центр АТБ, который находился в поселке Красный партизан. Был такой еще у нас рынок Господар, который с помпа открывали как раз за пару лет до войны под Донецком весь виноватый. там он был такой сельскохозяйственный рынок, куда должны были съезжаться фермеры со всей области и там были такие большие павильоны. их побило сначала снарядами, потом их разрезали и увезли вот эти же востоковцы. вот поэтому, то есть там идет банальное разграбление этой территории, причем самым варварским и хищническим образом. то есть это даже не то, что как, например, в Украине, да, кто-то сидит на потоках. это именно грабежи в, крови, в конкретно вот физическом смысле, когда ты приезжаешь физически демонтируешь какую-то конструкцію, ріжеш і увозиш, то есть, ну в самом варварському виде. Ну не знаю, може то вважає, що це народна республіка така, или людям може це подобається, думают, что що новоросія там як це борьба за русский язык. Но и, я да. вижу тільки грабежи і просто банальный криминал. Ну, про лінастрі трошки пізніше поговоримо. Хочу закінчити на питання впливу, все ж таки Росії. Владислав Сурков, куратор Кремля по Україні, нещодавно був прижав да. так. Говорили про вибори, чи ще чи про що говорили з вашою інформацією? про объединение ЛНР-ДНР. Про то, объединение. Что, то что давно уже, да, они пытаются протолкнуть эту историю mm -hmm. и там на днях была даже какая-то новая, что у них там будет первый объединенный какой-то корпус армейский, который mm -hmm. будет якобы. Но они понимают, что надо это все как бы лава лавочку то сворачивать, то есть количество группировок сокращать, поэтому. Они тобто, это на весь уровне или на административном тоже будет? На, на, на всем. Уровне. Это будет проект, как ЛДНР, Ну, чи ну, ну, Рост, ну Понимаете, это же смешно. Ну, все понимают, что это смешно. Ну mm -hmm. как мы можем говорить о какой-то борьбе а, с одной стороны там против хунты или там за, за Новороссию, а с другой стороны есть два клочка земли и то там два царя, да? То есть как бы чем отличается Луганская область от Донецкой? Ну по сути ничем. Mm -hmm. За что воевали жители Донецка? Ну, в этой войне, даже если мы возьмем там условно говоря вот попытаемся влезть в их шкуру, потому что они воевали за независимость от Луганска, но ну, это же бред, но тем не менее, по факту, есть таможня. И чтобы проехать из Донецка в Луганск, надо заплатить, ну провести какой-то товар или что-то, надо заплатить дань. То есть это абсурд, такого никогда не было. Но по факту вот результат этой войны, то, что произошло, это по сути то, что в Луганске и в Донецке сидят два, два, таких царька, которые просто поделили эту территорию, и каждый имеет право там грабить именно конкретно свою вот эту вотчину. Я нужно сказать, признан? что вряд ли этот проект состоится все-таки, вряд ли это объединение будет. Потому что даже, ну, во-первых, это деньги, которые они собираются объединять, и им невыгодно объединяться. Более того, на прошлом прошлой неделе был подписан меморандум межпарламентский между ДНР и ЛНР. И в комментариях после меморандума вот глава Нарсовета ЛНР, Корякин, по-моему, фамилия, откровенно сказал, что это формальный документ, в принципе, я анализировал этот документ, там действительно одни декларации mm -hmm. э, очень, очень неконкретные. Поэтому сомневаюсь, что даже если вот Москва будет продавливать это, то это не будет саботироваться на местном уровне. Потому что ну, свои деньги никто ни с кем делить э, не, не собирается. Единственное, что на военном уровне возможно действительно будет объединение какое-то. Но опять же, поскольку штык там это залог экономического процветания, то там тоже будут объединения весьма условно. Ну, вот поведомление про то, что паршего барызняк уже Про, про воєнну э, тематику через пункти пропуску не контролюємо вони Україну до Іловайська. Зайшли три вагони з боєприпасами, два вагони. Це, це повідомлення української розвідки, два э, вагони з танковими двигунами та запасними частинами. У Новоазовськ з Російською з Російської Федерацією зайшли два танка, чотири БМП. Ну не так то й багато. Чотири автомобілі з особовим складом. Тобто, до чого це готування? Це просто нарощування сили перед зустрічю в Парижі. Там два танка это, скорее всего, просто ротация, это не наращивание силы. Надо понимать, что представляете, сколько они требуют постоянно вот подпитки в виде той же соляры. То есть они же жгут это все, откуда у них же нефть не добывают. То есть им все это из Украины не привозят, только из России те же снаряды, потому что постоянно идут учения на полигонах, они стреляют, кроме того, постоянно они стреляют по Украине. И есть, конечно, посмотрите просто на карту. Есть территория Украины, она очень большая, там большие склады и все. И на этой территории, на этих двух клочках земли, там уже давным-давно, конечно, бы закончились все боеприпасы. То есть вынуждены подвозить запчасти, двигатели, там всевозможные соляру и так далее. То есть да, они это подвозят постоянно, регулярно. Ну, до того, сколько может тривати Цей конфлікт знаєте, знайшла дослідження. Ну, це старі дослідження. Читала Оксана Міхєєва, вона нині є професором УКО, але до того вона працювала в Донецьку професором. І от вони з 14-го року проводили дослідження, була нещодавно і прес-конференція на днях. Чому я зараз просто покажу цитату? Тут названі ополченці, тому що це вона наполягає на тому, щоб вони мали бути так названі, тому що було опитування цих людей в так званій ДНР, ЛНР, бойовиків, як вони бачать взагалі ситуацію зсередини. Так? Це було декілька інтерв'ю опитаних. І от, що вони кажуть, вони розцінюють цей конфлікт як тривали у часі, тобто е, бойовики, так за їхні за їх оцінками, активна збройна фаза триватиме 3-5 років. А весь конфлікт від 10 до 25 років на їхнє переконання має пройти покоління, доки люди забудуть, як їх били і стріляли по мирному населенню. Ну це фраза, яка там насаджується. І Далі ще з, цього з цієї доповіді, якщо ми українці ведемо мову про нову реформовану, орієнтовану на Європу, на Європу Україну, то про настрій. так то вони про повернення до моделі до моделі правильної України на кшталт ОРСР в складі радянського союзу. При цьому неправильна Україна з їхньої точки зору локалізується десь тут на Галичині за пропозицією так званих ополченців. Її просто треба віддати Польщі. Тоді всім буде добре. 23 лютого 2016 року. Це була прес-конференція за моптиму дослідження. Це про з приводу настроїв і того, що нині відбувається на тій території. Надо комментировать. Давайте. Ну да, по большому счету это правда. К сожалению, действительно, ну во-первых, нужно отметить, да, что если раньше они все хотели в России, то сейчас они уже поняли, что с Россией не получится, угу. и говорят о построении своей республики. Я уверен, что мало кто верит в состоятельность этой республики экономическую и, собственно, то, что они определяют там до 25 лет, это ну демонстрирует. Угу. То есть, э, ну трудно сказать, кто отвечал на эти вопросы, да, и, и почему, собственно, их называют ополченцами, потому что ополчение я сегодня буквально смотрел в словаре в связи с тем, что вот да, в в вот да, якобы это просто. был документ опубликован с рекомендацией называть бояков ополченцами вот я посмотрел в словаре, ополчение это э, ну там несколько определенно, но основное все-таки это э, люди, которые объединяются с оружием в руках против внешнего врага и они получают за это зарплаты mm -hmm. в данном случае внешнего врага нет зарплату они получают, это сто процентов, это все знают, и они сами не скрывают, у них там проходят митинги за то, чтобы им зарплату вернули, им не, платят зарплаты. Поэтому как бы термин ополчения мы просто отбрасываем. По настроениям, ну, например, в последнее время мне там через моих знакомых задают много вопросов очень, и госслужащий, а что с нами будет, если Украина вернется? Если такой вопрос начинает вставать, люди об этом задумываются, то, наверное, что-то они видят, что идут куда-то не туда все-таки, да? Поэтому Поэтому, ну, я думаю, что ситуация будет быстро меняться, общественное настроение могут очень быстро меняться, поскольку люди все-таки живут как на пороховой бочке, они не знаю, что будет завтра. А эксперимент Стокгольмского синдрома, который ныне там вот, Конечно, согласен ну, Но это уже, наверное, лучше психологам говорить, чем мне. Но я даже по своим знакомым наблюдаю, да, люди приспосабливаются к той реальности, которая их окружает. Им так легче жить. Нельзя жить постоянно в конфликте с окружающей тебя действительностью. Поэтому они приспосабливаются, принимают, скажем так, догмы там российские, которые им навязывают российской пропагандой. Ну, я уверен, что это очень быстро можно повернуть, опять же, тем же механизмом. Люди будут приспосабливаться к той реальности, которая есть, и в позволит им удобнее жить. Мы все любим комфорт. Вот, и комфорт будет в данном случае, кто сможет его предоставить. Россия или Украина, если Украина туда вернется. Как бы, в данном случае Россия его предоставляет, потому что опасно там быть за Украину, это некомфортно. Вернется Украина, очень резко повернутся украинские настроения. Это фотографии я думаю, что вы, возможно, их видели, возможно, будет интересно их увидеть, как ныне выглядит Донецк. Народ, вот истинный хозяин ДНР. Ну, вот Я так. обратил внимание, и вы тоже заметите, в основном там практически нет коммерческой рекламы, только вот лицо Захарченко mm -hmm. и лозунги за, за, российской за будущее. за российскую модель. Ну, ну, может быть, российской российская. Глубинки. может быть, просто бизнеса нет такого, который нужно рекламировать. Вот, mm -hmm. ну, видите, такие агитационные плакаты. Такі схожі, чому? Я так розумію, що за цими фотографіями от, вирішили таке назвати, як yeah. дійсно да, та. yeah, ну, yeah, схоже. Really Там далі ще будуть фотографії? Можливо, чи пропустили ми їх? Теж, з no, ми вивіски ці всі ані остались з українських ah, да. yeah. ну, от, Наші діти будуть щасливі? Ось так виглядає. так виглядає Донецьк. А нині заговорили про те, що там люди почали думати про те, що буде за Украиной. А який реальний шлях того, щоб те территория была, знову ж таки украинской. Ну, у каждого, наверное, свои как бы ну, рецепты, про, да. Про мы знаем про позицию президента, который говорит, что уже до конца года он вернет Донбасс, да. Ну, было такое заявление, если я помню правильно, помню, и путем минских соглашений каким-то образом. Я считаю, что, опять же, если говорить о минских соглашениях, то они требуют не поправок Конституции, а принятия новой Конституции. Как мы ее будем принимать, там не определено, поэтому, на мой взгляд. Сейчас эта мысль уже звучит. Нужно действительно проведение принятия новой Конституции установчим процессом, то есть перезаснование, скажем так, государства таким образом. Принятие новой Конституции, которая будет писаться не политиками, а делегатами, избранными от населения Украины. Это должны быть специалисты, которые будут ее писать не под себя. А именно для того, чтобы установить новые правила жизни в этом государстве. Затем перезагружается как бы, уже вся система политическая. И в написании такой конституции должны, на мой взгляд, участвовать, чего они и хотят, собственно, в согласование. Да, они должны участвовать представители оккупированного Донбасса. Не обязательно это может быть Захарченко, это может быть и Денис, он тоже представитель оккупированного Донбасса в данном случае. тем не менее, скажем так, формально мы соблюдаем требования Минского договора минских соглашений и фактически мы получаем действительно новые правила игры в государстве которые позволят нам вот обнулить ситуацию и скажем и привести к диалогу в том числе и с Востока. Ну, это, конечно, очень утопично. Мы понимаем это, да, и поэтому. Я не понимаю, что это утопично, серьезно. Ну, я ну, не я вижу думаю, других что... методов не, не, сейчас. Ну, смотри, есть люди с оружием, которые там находятся. Конечно, они не захотят, чтобы условно говоря я или ты представляли Донбасс. и тем более они не захотят. Ну, то есть если мы будем переписывать Конституцию, то они будут требовать, чтобы мы с ними считались. Естественно. Но э, если они будут участвовать в общем процессе, то это будет лишь их голос, скажем так, а определяться будет большинством тем голосов. вообще не считаю что там должен звучать их голос. То есть, потому что, ну, на самом деле, а кто их туда уполномочивал? Ну, условно говоря, любой человек может взять автомат и сказать, давайте учитывайте мой голос. Но... Они, если они а хотят участвовать действия? в процессе, а, кстати, Захарченко заявлял о том, что он хочет, готов участвовать. Нет, он, он сам говорил готов. о переучреждении государства Украины. Нет, опять, но, но мы же не будем... Пусть слушать они изберут Захарченко. своих представителей, пусть они приедут сюда. Вот изб... Ну, Они не приедут. Вот поэтому я и говорю, что это утопично. И в Украине, естественно, украинцы не захотят нормальные люди, ничего общего иметь Захарченко, ничего с ним согласовывать. Потому что, ну ладно, еще, допустим, вот ну, мы из Донецка, я, он оттуда, то есть мы еще там, как-то я там еще могу понять, что может быть какой-то диалог там между нами, а я не понимаю, почему там человек, например, из Львова или из Черкас, какую у него резон вообще слушать Захарченко. Кто это такой? Почему он должен интересовать кого-то из других частей Украины? То есть он скажет, ваш донецкий бандит, там что-то какие-то требования Нет, к нашей Я же говорю, это не требование? обязательно должен быть Захарченко, но мы таким образом получаем новую конституцию, получаем соблюдение Минских соглашений, причем буквально, и получаем возможность для диалога. Будет это Захарченко или, может быть, Пушилин, с которым здороваются экс-президенты в Минске, да? или кто-то еще, на, ком может быть меньше крови, которые для меня тоже не авторитеты, скажем так, я их не воспринимаю. Надо исходить из реальности, которая есть. Ну, я вот думаю, что если исходить из реальности, то эта территория, она будет капсулироваться дальше, как Приднестровье, и потому что тут, тут как бы требования сторон, они взаимоисключающие поэтому нужно искать выход хоть какой-то. Вот это выход все-таки. Это одно предложение, которое можно реализовать. Если говорить о прогнозах, как будет, может быть, да, будет капсулизация, это как ты говоришь, консервация конфликта. Но это нежелательный вариант, по крайней мере, для меня и для, наверное, большинства переселенцев, которые хотят вернуться домой. Либо, если не вернуться, то хотя бы какие-то обеспечить гарантии своему имуществу, которое там находится, и начать здесь нормально жить. Если бы еще и Да. Но в любом случае, как бы, нужно искать варианты и для такого диалога. Наостанок обіцяли обговорити методичку. До друку вченої ради факультету філології та масових комунікацій Маріупольського державного університету збурила в Фейсбук громадськість декілька днів тому. Ось така методичка, де пропонується назвати АТО, зокрема, військовим конфліктом на сході. Терористів називати ополченцями, ну і там є ще пропозиція до тітушок, як звикли вже їх говорити. Називати їх просто найманцями. Ну просто саме смішне на самом деле. тітушки найманці. Саме смішний пункт Мені не так смішні ополченці, як найомники тітушки. Ну які вони найомники, якщо тітушка це тітушка. А чому звідки з'явилися оці ополченці і військовий конфлікт на сході України? Ну, насколько я знаю, сегодня университет опроверг уже эту информацию, сказали, что журналист, который я выложил, некорректно ее подал. Я не знаю, как можно некорректно подать да, фотографии, поэтому думаю, что, да, что это произошло. была запоздалая реакция просто университета и участников этого проекта отмыться просто. Я, я так это расцениваю. Ну, они напечатали, грубо говоря, вот это, я так понимаю, что эта бумага не имеет никакой силы, это никакая не методичка, не пособие, это просто вот раздаточный некий материал, который которые сфотографировали, выложили, и они от этого отказались. То есть они сказали, что такого как бы не было, у нас есть там другая какая-то таблица, и она вообще к этому не имеет отношения. То есть, ну как бы условно говоря, эта бумага, видимо, силы никакой действительно не имеет. Вот, и они увидев, что назревает скандал, вовремя как бы от этого открестились. А чему можно говорить про то, что это вот поява этой методички, это початок того, что будут навязывать все ж таки, называть ополченцев, в ополченцами, а то называть військовым конфликтом, потому что ну, Европа зацикавлена у перемирии, так званому. Вы знаете, ну, вот увидев фамилию Андрея Куликова, который ездил туда и после этого говорил, что там нормальные ребята, я с ними надо вести диалог, как бы и здесь сделать... Здесь вел форум Саши Клименко, бывшего министра податковых, да, я думаю, что ну, я как бы не усомнился в этом. То есть, мне показалось, что это вполне естественное, логичное как бы, выражение его позиции. Я не знаю, правда, позиции Почепцова. Мне это огорчило, что он там называется. Но я как бы не усомнился. Но вообще, как бы просматривается определенная да, закономерность, то есть, я расцениваю, допустим, те же поездки наших журналистов, которые туда ездят и потом говорят, что там все классно, потому что. Троллейбусы ходят, но ну, просто как зондирование почвы не обязательно Москвой, там возможно нашей, скорее, я думаю, администрации президента вот да, для возможности, как называют, капсулирования процесса вот таким образом. То есть действительно для перевода с, с рельс ну, я имею в, виду, в информационном плане с войны, да, угу. вот все-таки на какой-то то есть, это уже ополченцы. То есть смягчение, смягчение тонов, в котором действительно заинтересована Европа. Ну и в данном случае администрация президента. То администрации, то, да. на администрацию президента ну то есть, то есть, то я то есть, ну, если администрация то есть, то есть, то я то есть, то это то есть, то есть, то есть, то то есть, то есть, то то да и мы знаем что есть у нас такие журналисты которые считают что вот нужно именно так вот говорить то есть нужно скажем так отказываться как это говорят от языка ненависти и придумать некие нейтральные термины но я не совсем понимаю, то есть это означает перестать называть вещи своими именами, потому что ну, термин ополченцы, ЛНР, ДНР, он не нейтральный. То есть это термин, который используется российской пропагандой, и он играет против Украины. То есть, поэтому здесь конкретно я не согласен. Мы, как правильно уже говорил Сергей, ну, знаем, что такое ополчение. И условно говоря, боевики, приехавшие со Стрелковым, пересекшие границу Украины с оружием специально с целью начать здесь войну, это не ополчение. Давайте говорить правду. Это именно ДРГ, это диверсионная группировка граждан Российской Федерации. Я не согласен, что это ополченцы. То есть это диверсанты, боевики, террористы как угодно. Но это не ополченцы. А ополченцы должны защищать свою отечественность. Да, то есть ополченцы это прежде всего место. Если у нас сам господин Стрелков говорит открыто и что спусковой крючок войны нажал он и без него как бы эта война бы не началась, а было бы где-то как в Харькове там и в небольшие беспорядки и все, то я думаю, что ну как бы это исчерпывающий ответ на вопрос о том, надо ли их называть ополченцами и так далее. То есть поэтому, естественно, я с этим не согласен, но слава Богу, у нас свобода слова и каждый решает сам, как ему кого называть. Если кто-то хочет подыгрывать Кремлю, это его личный выбор, но это однозначно не мой выбор, я не буду использовать эту терминологию. Разумело, дякую вам за студию. 21.00.